Благослови, Владыко. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истинной, же везде сыся исполняя, сокровища благих и жизнеподателю, приди и вселися вны, и очистенный от всякий скверный, спаси, блажи души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну, Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше, святые посети, и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, и же иси на небесех, да светится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть Царство, и сила, и слава Отца, и Сына, и Святого Духа, ныне и присно во веки веков. Аминь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого ответа недоумеюще. Сию Ти молитву, яко владыцы грешней приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, помилуй нас, на Тябу уповахом, не прогневайся на низело, ниже помяни беззаконие наших, но призри ныне, яко благоутробен, и избавен от враг наших. Ты бо иси Бог наш, и мы люди Твои, все дела руку Твоею, имя Твое призываем, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Милосердие, двери отверзи нам, благословенная Богородице, надеющаяся на Тя, да не погибнем, но да избавимся Тобой от бед, Ты бо иси спасение рода христианского. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Боже вечный, Царю всякого создания, сподобивай меня даже в час сей доспети, прости мне грехи, я же сотвори сей день делом, словом и помышлением, и очисти, Господи, смиренную мою душу от всякие скверны плоти и духа, и дашь мне, Господи, в ночи сей сон прийти в мире, да восстав от смиренного миложа, благоугожду пресвятому имени Твоему во вся дни живота моего, и поперу борющие меня враги плотские и бесплотные, и избави меня, Господи, от помышлений суетных, оскверняющих меня и похоти лукавых, яко Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вседержителю Слова Отче, сам совершенствуй, Иисусе Христе, многого ради милосердия Твоего, никогда же отлучайся мне, раба Твоего, но всегда во мне почивай, Иисусе, добрый пастырь Твоих овец, не предашь мне крамоле змеини, желанию сатанину не остави мне, яко семя тли во мне есть, Ты убо, Господи, Боже поклоняемый, Царю святый, Иисусе Христе, спящим я сохрани немерцающим светом, Духом Твоим святым, им же осветилась и Твоя ученики, дашь, Господи, и мне, недостойному рабу Твоему, спасение Твое на ложе моем, просвети ум мой светом разума святаго Евангелия Твоего, душу любовью креста Твоего, сердце чистотою словесе Твоего, тело мое Твоей страстью бесстрастною, мысль мою Твоим смирением сохрани, и воздвигни меня во время подобно на Твое словословие, яко препрославленный си, со безначальным Твоим Отцем и с Пресвятым Духом во веки. Аминь. Господи, Царю Небесный, Утешителю души истины, умилосердися и помилуй меня грешного раба Твоего, и отпусти меня недостойному, и прости вся и ликоти согреших днесь, яко человек паче же и не яко человек, но и горе и скота, вольные мои грехи, невольные, ведомые и неведомые я же от юности, от науки злы, и я же суть от наглости Твоей уныния, я, аще именем Твоим клякся, или похулих ев помышлением моим, или кого укорих, или о клеветах кого гневом моим, или о печалях, или о чем прогневахся, или солгах, или безгодно спах, или ниш приди ко мне и презрех его, или брат
брата моего опечалих, или свадих, или кого осудих, или развеличахся, или разгордехся, или разгневахся, или стоящими на молитве, ум мой о лукавстве мира сего подвижася, или развращение по мыслях, или объедохся, или опихся, или без ума смеялся, или лукавое по мыслях, или доброту чуждую видев, и тою язвлен бых сердцем, или неподобное глаголах, или греху брата моего посмеялся, моя же суть бесчисленное согрешение, или о молитве не родив, или иначе что содеях лукавый не помню, табо вся и больше сих содеях, помилуй мя творче мой владыка, унылого недостойного раба твоего, и остави мя, отпусти и прости мя, яко благ и человеколюбец, да с миром лягу, усну и почию блудный, грешный, окаянный аз, и поклонюсь и воспою, и прославлю пречестное имя Твое с Отцем и Единородным Его Сыном, ныне и присно и во веки. Аминь. Что Ти принесу или что Ти воздам, великодаровитый бессмертный Царю, щедрый человеколюбче Господи, яко ленящийся меня на Твое угождение, и ничтоже благо сотворша, привел еси наконец мимошедшего дне сего, обращение и спасение души моей строя, милостив ми буди грешному и обнаженному всякого дела блага, восстави падшую мою душу, осквернившуюся в безмерных согрешениях, и отыми от меня весь помысл лукавый видимого сего жития, прости мое согрешение, едине безгрешне, я же ти согреши сей день, ведением и неведением, словом и делом, и помышлением, и всеми моими чувствами, ты сам покрывая, сохрани меня от всякого сопротивного обстояния божественной твоей властью и неизреченным человеколюбием и силою, очисти, Боже, очисти множество грехов моих, благоволи, Господи, избавите меня от сети лукавого, и спаси страстную мою душу, и осени меня светом лица Твоего, егда приидешь и во славе, и неосужденно ныне сном уснуть и сотвори, и без мечтаний не смущен помысл раба Твоего соблюди, и всю сатанину детель отжени от меня, и просвети мне разумные очи сердечные, да не усну смерть, и пасли мне ангела мирно хранителей наставника души и телу моему, да избавит меня от враг моих, да восстав содра моего принесу тебе благодарственные мольбы, ей, Господи, услыши меня грешного и убогого раба твоего, изволением и совестью, даруй мне восставшу словесем твоим поучитеся, и уныние бесовское далече от меня отгнано быть и сотвори, твоими ангелы, да благословлю имя Твое святое, и прославлю и славлю пречистую Богородицу Марию, юже далось нам грешным заступление, и прими сию молящуюся заны, вембо яко подражает Твое человеколюбие, и молящаяся не пристает, тая заступлением и честнаго креста знаменем, и всех святых Твоих ради, убогую душу мою соблюди, и Иисусе Христе Боже наш, яко свят еси и препрославлен во веки. Аминь. Господи Боже наш, еже согреших во дни всем словом, делом и помышлением, яко благ и человеколюбец прости ми, мирен сон и безмятежен даруй ми, ангела Твоего хранителя пасли, покрывающий, соблюдающий мя от всякого зла, яко Ты еси хранитель душам и телесем нашим, и Тебе славу высылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Боже наш, негоже веровахом, и егоже имя паче всякого имени призываем, дашь нам ко сну отходящим о слабу души и телу, и соблюди нас от всякого мечтания и темной сласти кроме, устави стремление страстей, угаси рожение восстания телесного, дашь нам целомудренне пожить и дел и словесы, да добродетельное жительство восприемлюще, обетованных не отпадем благих Твоих, яко благословенный си во веки. Аминь. Господи, не лиши меня небесных Твоих благ, Господи, избави меня вечных мук, Господи, умом ли, помышлением, словом или делом согреших, прости меня, Господи, избави меня всякого неведения, забвения и малодушия, каменного нечувствия, Господи, избави меня от всякого искушения, Господи, просвети мое сердце, еже помрачи лукавые похотения, Господи, азы як человек согреших, Ты же, яко Бог щедр, помилуй меня, видя немощь души моей, Господи, пасли благодать Твою в помощь мне, да прославлю имя Твое святое,
Господи Иисусе Христе, напиши мне раба Твоего в книге животней, и даруй мне конец благи, Господи Боже мой, аще ничтоже благо сотвори пред Тобою, но дашь мне по благодати Твоей положите начало благое, Господи, окропи сердцем моим росу благодати Твоя, Господи, небесе и земли, помяни мя грешного раба Твоего, студного и нечистого во Царстве Твоем, аминь. Господи, в покаянии прими мя, Господи, не оставь меня, Господи, не веди мне на впасть, Господи, дашь мне мысь благу, Господи, дашь мне слезы и память смертную умиление, Господи, дашь мне помысл исповедания грехов моих, Господи, дашь мне смирение, целомудрие и послушание, Господи, дашь мне терпение, великодушие и кротость, Господи, всели в мя корень благих страх Твой в сердце мое, Господи, сподоби мя любите тятия души моей и помышления, и творите во всем волю Твою, Господи, покры мя от человек некоторых и бесов и страстей, и от всякие иные неподобные вещи, Господи, веси, яко творишь, и яко же Ты волиши, да будет воля Твоя и во мне грешнем, яко благословен еси во веки, аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, ради честнейшей Матери Твоя и бесплотных Твоих ангел, пророка же и предтечи и крестителя Твоего, Богоглаголю же апостол, светлых и добропобедных мученик, преподобных и богоносных отец и всех святых молитвами, избави мя настоящего обстояния бесовского, ей, Господи мой, и творче, не хотя и смерти грешного, но яко же обратитесь и живы быть ему, дашь и мне обращение окаянному и недостойному, изми мя от уст пагубного змия, зияющего пожреть мя и свести его от жива, ей, Господи мой, утешение мое, иже меня ради окаянного в тлену и плоть оболкися, исторгни мя от окаянства, и утешение подашь души моей окаянней, сади в сердце мое творите Твоя повеления, и оставите лукавые деяния, и получите блаженство Твоя, на Тя Бо Господи уповал, спаси мя». Тебе, пречистой Божией Матери, а закаянной припадай молюся, веси Царица, яко беспрестанно согрешаю, прогневляю Сына Твоего и Бога моего, и многожды аще каюся, ложь пред Богом обретаюся, и каюся трепеща, неужели Господь поразит мя, и по часе паки тайж дотворю, ведущи сия владычице моя Госпоже Богородице, молю да помилуйши, да укрепиши и благая творите, да подаси ми, веси бо владычице, Владычице моя Богородице, яко отнюд има в ненависти злая моя дела, и всею мыслью люблю закон Бога моего, но не вем, Госпоже Пречистая, откуда я же ненавижду Тя и люблю, а благая приступаю, не попущай, Пречистая, воле моей совершатися, не угодно бо есть, но да будет воля Сына Твоего и Бога моего, да мя спасет и вразумит, и подаст благодать Святого Духа, дабы их от сели пристал сквернодейство, и прочее пожил бы их повеление Сына Твоего, ему же подобает всякая слава, честь и держава, с обезначальным Его Отцем, и Пресвятым и Благим, и Животворящим Его Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благаго Царя, благая Мать, и Пречистая, и Благословенная Богородица Мария, милость Сына Твоего и Бога нашего, излей на страстную мою душу, и Твоими молитвами настави мя на деяние благая, да прочее время живота моего, без порока приду и Тобой рай да обрящу, Богородица Дева Единочистая и Благословенная, Ангеле Христов, Хранителю мой святый и Покровителю души и тела моего, сями прости, елико согреших во днешний день и от всякого лукавства противного ми врага избави мя, да ни в коем же гресе прогневаю Бога моего, но моли за мя грешного и недостойного раба, якода достойно мя покажешь и благости и милости все святые Троицы и Матери Господа моего, и Иисуса Христа и всех святых. Аминь. Сбранной воеводе победительная, яко избавшийся от злых, благодарственно и восписуем ти раби Твоей Богородице, но яко имущая державу непобедимую, от всяких нас бед свободи да зовем ти, радуйся, невеста неневестная, преславная преснодева Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему и Богу нашему,
да спасет Тобою души наша, все упование мое на Тя возлагаю, Мати Божия, сохрани меня под кровом Твоим, Богородица Дева, не презри меня грешного, требующая Твоей помощи и Твоего заступления, на Тя бо упова душа моя, помилуй меня, упование мое Отец, прибежище мое Сын, покров мой Дух Святый, Троица Святая, слава Тебе! Владыка человеколюбче, неужели мне одр сей гроб будет, или еще окаянно мою душу просветишь и днем, семи гроб предлежит, семи смерть предстоит, суда Твоего, Господи, боюся, и муки бесконечные злой же творя не пристаю, Тебе, Господа Бога моего, всегда прогневляю, и пречистую Твою Матерь, и вся небесная сила, и святого ангела-хранителя моего, вему бы, Господи, яко недостойный есть человеколюбие Твоего, но достойный есть всякого осуждения и муки, но, Господи, или хочу, или не хочу, спаси мя, аще бо праведника спасешь, и ничто же велия, и аще чистого помилуешь, и ничто же дивно, достойный бо суть милости Твоя, но на мне грешнему диви милость Твою, а сем яви человеколюбие Твое, да не одолеет моя злоба Твоей неизглаголанной благости и милосердию, яко же хочешь, устроя мне вещь. Просвети очи мои, Христе Боже, да никогда усну смерть, да никогда речет враг мой, укрепився на него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, заступник души моей, я буди Боже, яко посреди хожду сетей многих, избави мя от них и спаси мя блаже, яко человека любец, и ныне и присно, и во веки веков, аминь, преславную Божию Матери, святых ангел святейшую, немолчно воспоим сердцем и усты Богородицу, сию исповедующую, яко воистину родшую нам, Бога воплощенно и молящуюся непрестанно о душах наших, да воскреснет Бог и расточатся врази Его, и добежат от лица Его ненавидящие Его, яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут беси от лица любящих Бога и знаменующихся крестным знамением и веселье глаголющих, радуйся, пречестный, животворящий кресте Господень, прогоняя бесы силою на Тебе пропятого Господа нашего Иисуса Христа, воотшедшего и поправшего силу дьяволю и даровавшего нам Тебе крест свой честный на прогнание всякого супостата, о пречестный, животворящий кресте Господень, помогай со святою Госпожею, Девою Богородицею и со всеми святыми во веки. Аминь. Огради мя, Господи, силою честнаго и животворящего Твоего креста и сохрани мя от всякого зла. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешение наше, вольное и невольное, я же в слове и в деле, я же в ведении и неведении, я же во дни и в ночи, я же во уме и в помышлении, вся нам прости, яко благ и человеколюбец. Ненавидящих и обидящих нас прости, Господи, человеколюбче, благотворящим благосотвори, братьям и сродникам нашим дару, я же ко спасению прошение и жизнь вечную, в немощах сущей посети исцеление даруй, и же на море управи, путешествующим спутешествуй, служащим, милующим нас грехов оставления даруй, заповедавших нам недостойным, молитесь о них, помилуй повелицей Твоей милости, помяни, Господи, прежде усопших отец и братьев наших, и упокой их, и где же пресечают свет лица Твоего, помяни, Господи, братьев наших плененных, и избави я от всякого обстояния, помяни, Господи, плодоносящих и доброделающих во святых Твоих церквах, и дашь им я же ко спасению прошения и жизнь вечную, помяни, Господи, и нас, смиренных и грешных, и недостойный раб Твоих, и просвети наш ум светом разума Твоего, и настави нас на стезю заповедей Твоих, молитвами пречистой Владычицы нашей Богородицы и Пресно Девы Марии, и всех Твоих святых, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Исповедую Тебе, Господу Богу моему и Творцу во Святей Троице, единому славимому и поклоняемому, Отцу и Сыну и Святому Духу, вся мои грехи, я же содей их во вся дни живота моего, и на всякий час, и в настоящее время, и в пришедшие дни и ночи,
делом, словом, помышлением, объедением, пьянством, тайноедением, празднословием, унынием, ленностью, прикословием, непослушанием, оклеветанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многостяжанием, хищением, неправдоглаголанием, скверноприбытчеством, шелоимством, ревнованием, завистью, гневом, памятозлобием, ненавистью, лихоимством и всеми моими чувствами, зрением, слухом, обонянием, вкусом, осязанием и прочими моими грехи, душевными вкупе и телесными, ими же Тебе, Бога моего и Творца прогневах, и ближнего моего о неправдовах, о сих жалея винно себе, Тебе, Богу моему, представляю и имею волю каятися, точию, Господи Божий мой, помози мне, со слезами смиренно молю Тя, пришедшее же согрешение мое милосердием Твоим прости мне и разреши от всех сих, я же из глаголов пред Тобою, яко благ и человеколюбец. Достойно есть, яко воистину блажите Тя, Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим, и славнейшую без сравнения Серафим, без исления Бога Слово родшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Святейший Владыка, благослови. Молитвами святых Отец наш и Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. В руце Твои, Господи Иисусе Христе Боже мой, предаю дух мой, Ты же меня благослови, Ты меня помилуй и живот вечный даруй мне. Аминь.